доски обеспечивается двухпильным продольно-распиловочным станком СПО Astra R3. Доска неподвижно закрепляется на столе станка с помощью пневматических зажимов. Лазерные указатели линии реза позволяют раскроить доску, обеспечив максимальный выход продукции. Положение подвижной пилы легко изменяется, обеспечивая вырезание заготовок необходимой ширины. Привод подачи каретки электромеханический. Управление станком осуществляется с пульта, позволяющего контролировать нагрузку пилы. Качество пропила позволяет использовать полученную доску для склеивания мебельного щита.